stand together. The Reapers won't stop at Earth. They'll destroy every organic being in the galaxy if we don't find a way to stop them. Go out there and give them hell. You were born to do this. Build alliances. Gather everything and everybody you can. Don't interfere with my plan, Shepard. I won't warn you again. Go to hell. Each of you needs to be willing to die. Anything less, and you're already dead. Shepard, we got Reaper signatures in orbit. Окончательно и бесповоротно приветствую вас, друзья, у аппарата Зоди, на аппарате Mass Effect 3. Запасайтесь булками, готовьте лимонад, друзья. Сегодня мы наконец-то отправимся на Цитадель, на которой у нас уже скопилась целая куча заданий. Есть у нас еще задание Eden Prime, передислокация повстанцев, но я не знаю, что тут нужно делать. Добывать где-то разведданные Цербера. Возможно, имеется в виду просто во время миссии находить эти разведданные, и когда мы насобираем определенное количество, тогда это задание будет выполнено. Черт его знает, все остальные задания у нас на Цитадели. Улучшенная электросеть. На Тучанке обнаружены чертежи улучшенной электросети. Найдите на Цитадели кого-нибудь, кому они могут пригодиться. А кого-то нужно искать? Ладно, посмотрим. Приоритет Цитадель. Саларианский советник опасается, что советник Удина, не советник, а помощник советника Удина, представляет опасность. Отправляйтесь на Цитадель и разберитесь во всем лично. Схема орудий Цербера. На Тучанке вы нашли схемы автоматических орудий Цербера. И опять-таки, кого-нибудь нужно найти. Панацелин. На святилище была обнаружена новая формула панацелина. И опять-таки, кого-то нужно искать. Доктор Брайсон. Работающему над секретным проектом доктору Брайсону нужна помощь. Свяжитесь с его лабораторией на Цитадели. Так, лаборатория доктора Брайсона. Пока что единственное, что понятно. Так, что там у нас по топливу? Давайте сразу глянем. Все окей. Так, ну про Цитадель-то мы и так знаем. Читать вообще бессмысленно. Так, доки Альянса, либо доктор Брайсон. Ага, то есть его искать не нужно. Ну давайте тогда сразу же с его задания и начнем. Alliance Control, this is SSV Normandy. Are we clear to descend? Alliance Control, this is Normandy. We're headed to Bay 1-4, Zakara Ward. Are we clear to descend? What the hell's going on down there? Even if there were a station malfunction, they'd have backups online. I got a bad feeling here. Checking emergency channels. No. No, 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 no! What have you got? You're gonna want to hear this, Commander. Emergency message playing on loop from a comm tower. To all incoming ships, the Citadel is under attack. Do not attempt to land. Cerberus is controlling all docks. Notify the Citadel fleet. Send reinforcements to CSEC headquarters. If that falls, the station falls. That sounded like Commander Bailey. Where do you want the Normandy? Since you can't dock, we'll deploy in the shuttle. Get us in near CSEC headquarters. Aye, aye, Commander.
Ничего себе, напасть на цитадель, это, конечно, круто. Четыре очка мало. Бейли, ты как? Бейли, how bad are you hurt? I'm all right. It looks worse than it is. About time some cavalry got here. Is this the situation everywhere? Are the counselors even alive? They split up. I'll know more if I can access the terminal inside. Can you get us in? I'll get the door. If no one interrupts me with a bullet this time. Here we go. CSAT network access, courtesy of Cerberus. How's that gonna help? Cerberus has control of the main channels, but I can set up a new one. Without it, our people have no plan and no chance. Hello. What have you got? A warning from Counselor Valern. He's supposed to be here, meeting with the Executor. Be on guard. The likelihood of betrayal from within is high. Not a lot else. But if he's inside. Ну, я могу попытаться его спасти. One counselor's better than zero. Where am I headed? The executor's office is defensible. He may have gone to ground there when the shooting started. I'm on it. Just a sec. There. Now we can talk by Omnitool. Go. Да Цербер реально уже просто с катушек слетел. На цитадель напали. Получится подкрасться к ним? Ну, само собой. Ну, твою ж дивизию. Хотел подкрасться, попытаться по-тихому. Ку-ку. Ой-ой-ой.
in the lobby. They were dug in. I can see more through the cameras. They're all over the station. Security doors have been sealed for your protection. Слушайте, дайте мне задание полностью уничтожить Цербер. Отправиться на базу Цербера, уничтожить призрака. Я буду только рад. Потому что реально они вообще уже офигели. Ку-ку. Если честно, мне бы уже хотелось, наверное, пушку поменять. Хочется обычной стрельбы. Что ты там делаешь? Защелка? Показалось, что еще что-то есть. Станция модификации оружия. Нет, не надо нам здесь модифицировать ничего. Any survivors in there? None yet. Damn it. Keep looking. Офигеть. Просто бойня какая-то была. So many lives given. I am capturing images of the deceased. It may prove useful for motivating resistance or inclusion in future memorials. The humans have an expression, Edie. It's too soon. Личный дневник Армандо Оуэн Бейли. Запись первая. Напомнить Херку, что если не начнет нормально писать рапорты, я пеньками загоню его на другой конец цитадели. Запись вторая. Перенести встречу с таможенным аналитиком насчет расхождения по весу в прошлом году. В этот раз не отвертится. Запись третья. Сообщают о нелегалах на станции. Надо откалибровать биометрические системы еще раз. Запись четвертая. Пинками загнят Херка на другой конец цитадели. Куча всяких шлемов, которые я вообще не рассматривал даже. Как-то я уже создал себе броньку, и она мне, в принципе, нравится. Так, что это? Шерши. Пистолет-пулемет. Потом посмотрим. Нужно изучить. Нужен ли он нам вообще? Так, здесь мы не пройдем, ясное дело. А, хотя теперь может... А, нет, мы другую дверь активировали. Ну, получится. Да, развернись ты. Ну да, стелс в этой игре вообще бесполезен, как и ближний бой. Ну вы сами видели, что это было как-то, как в цирке. Так, а нам нужно наверх.
А вот и наверх. Bailey, looks like they got the executor and two Solarian bodyguards. Damn, all right, keep searching. If you don't see the counselor's body, don't count him out yet. Found him. He looks unharmed. Get him somewhere safe. Опа, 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 опа. Твою ж дивизию. Это еще кто? Шепард, да стреляй ты! Don't even think about it. Shepard, he's going to kill us all. That remains to be seen. And Lutina, he's staging a coup. He's got the other counselors now to hand over to Cerberus. Three on one, pal. It's over. No. No, it's fun. Твою ж дивизию. Шепард, стреляй, блин. Да меньше слов. Вот косой, блин. Да ребенок бы попал с 3 метров. Ну, елки-палки, Шепард. Да продолжай стрелять. Assassin. He's getting away. He must be going after the rest of the council. Get the word out. Odina's trying to seize power. I've got to get to the counselors. They're being taken to a shuttle pad on the Presidium. Start driving. I'll try to raise them on the comm. Это просто цирк какой-то. В космической пехоте стрелять тоже не учат. Вообще ничему не учат. I'm sending it to your car. Good work, Bailey. We're almost there. Да, Шепард как бы защитный ребенок. Shepard, my instruments here are stopped. I'm on foot now. Any luck contacting the council? Negative, their guards are dead. But we've still got vital signs on the council's transponders. Where are they going? The shuttle pad above Shalmar Plaza. Odina's with them. If he can get them in range of that assassin, this is all over. On my way. Шалмар Плаза. Не шаурма. Этот самурай, знаете, кого мне напомнил? В Mortal Kombat, помните, есть, не помню как зовут, незрячий самурай тоже. На тебя вот, вот именно в то место. Слушайте, я уже хочу завалить призрака. Так, стоп, стоп, стоп. Где же нам пройти? А, ну здесь, наверное, перепрыгнуть можно. Effect from their palms is giving out bizarre dark.
Кажись. Да не приседай ты твою ж дивизию. Ку-ку. Шустрая. Так, а я туда, куда нужно иду? Кто-то денежки оставил просто так. Слушайте, а зачем вообще нужны зажигательные патроны, если все противники все равно в броне? В любом случае нужно им броню сбивать. Опа. Разбить стекло побыстрее. Черт, я же двигался, пытался, по крайней мере. Есть. Ну-ка, подойдите поближе. Стекло пыль непробиваемое. Так, Лиара и Сузи, давайте договоримся, вы не бежите вперед. Ой-ой-ой. Блин, я ничего не вижу. Так. Да это паскудище по-любому выживет. Черт, не успел там выстрелить. Ага. Блин, камеру нельзя вверх поднять, выше, чтобы посмотреть, что там. Здесь сверху. А, нет, это нам сюда нужно. А я уж собирался взорвать. Эшли. Да подождите, это я.
Cerberus hit the shuttle. Everybody back to the elevator. Shepard? Shepard's blocking our escape. He's with Cerberus. Udina, let me handle this. Shepard, guns down. Эшли, сейчас ты должна мне просто поверить. I've come for Udina. You don't have to get involved. Yes, I do. I'm all that's left. We don't have time to negotiate. You've been fooled, all of you. Udina's behind this attack. The Salarian Counselor confirmed it. My evidence suggests otherwise. Observe. Here is Counselor Valern being shot in CSEC headquarters. Here is Commander Shepard pulling the trigger. You're gonna pay for that. What Нифига more себе. Do you need? This is Commander Shepard. I need to be sure. There are Cerberus soldiers in the elevator shaft behind us. If you open that door, they'll kill you all. We've mistrusted Shepard before, and it did not help us. We don't have time to debate this. We're dead if we stay out here. I'm overriding the lock. Weapon down, Commander. It'll help your case a lot. Ты действуешь из лучших побуждений, я это понимаю, но ты не права. You think you're doing the right thing. I respect that. You serve with distinction and honor. But the person you're defending isn't worth it. I don't want him dead. I don't want anyone here dead. But you can't let him open that door. Everyone calm down. Shepard, lower your weapon. Counselor, get away from the console. To hell with this. Пошел в задницу, я не собираюсь сохранять ему жизнь. Подонку этому. Bailey? Made it as fast as we could, Shepard. Looks like you took care of things. Something's not right. You said Cerberus was targeting us. Where did their soldiers go? Cerberus was right here, but they beat feet into the Keeper tunnels when they figured out we were coming. Sorry, Counselor, I'll say it plain. Shepard just saved the lot of you. And you have saved my life twice now, Shepard. I owe you both a personal debt, and one on behalf of Palavan. Я просто делаю свое дело. You don't owe me anything, Counselor. Times like this, we all stand together. Commander. Do you have any idea why the elusive man would do this? No, I don't. But I plan to find out. All right, people. Principals are evacuated. We got a tunnel and a million more places to secure. Move it. Didn't go as planned. The Council's still in control of the Citadel, and Udina's dead. Udina was expendable. Now what? There are other plans in motion. I'll fill you in when you return. I'm surprised you let Shepard get the better of you, Lang. It won't happen again. We'll see. We looked over every centimeter of those tunnels, Shepard. Your Cerberus pal is made out of smoke and mirrors. Но он по-любому появится снова. He likes to fight. He'll show up again. Pardon me if I'm not reassured by that. We can't even get an ID on him. He released a VI into the Citadel system that erased footage of him wherever he went. Probably the same VI that got doctored footage of you to Udina so fast. Whoever this guy is, he's a pro. He's as mortal as anyone else. He'll make a mistake. I hope I'm there when it happens. We lost a lot of good people today. Speaking of, I need to go check in some wounded. Take care of yourself, Shepard. Так,
Так, мы, значит, остались здесь, на цитадели? А где Лиара, где Сузи? Где мы вообще находимся-то? Офис советника землян, то есть Андерсона. Окружное отделение спектров. Здесь можно что-то прикупить, кстати, по идее. Надо сходить, наверное. А если назад пойти, то там на выход. Терминал спектров. Добро пожаловать в центр обработки данных спектров. Этот терминал позволяет получить доступ к информации, а также служит для авторизации секретных операций и получения снаряжения. Использовать его могут только спектры. Соседний терминал позволит провести безопасные и неотслеживаемые платежи. Соседний терминал? Окей, надо посмотреть. Сведения о Кварианском флоте. На цитадели кварианская паломница Джен Валар Нарнима получила крупный денежный перевод от своего флота и закупила массу оружия и излучателей кинетических барьеров в нескольких центрах обслуживания кораблей. На Иллиуме был замечен кварианец, его имя неизвестно, искавший корабль, следующий к Вуале Персея. Еще он сказал, что прервал свое паломничество. Данные показывают, что кварианский флот созывает своих паломников и готовит корабли к бою где-то у Вуале Персея. Возможно, это реакция на вторжение жнецов, но официальных просьб или предложений помощи пока не поступало. Разведка предполагает, что кварианцы могут готовиться к сражению с гетами. Разрешение на доступ в цитадель. Инструкторы Гриссомской академии попросили цитадель выделить помещение для обучения молодых студентов, которые спаслись от нападения на академию, но еще не готовы воевать вместе со старшими студентами. Власти цитадели найдут помещение для студентов, если спектр одобрит запрос. Подождите, стоп, я могу что-то здесь еще делать? А нет, только здесь вот. Да, конечно же, одобрим. Авторизовано. Ну, как интересно. А что было бы, если бы я этого не сделал? Это вообще на что-то влияет или это просто для красоты сделано? Любопытно. Освобождение инженеров Нормандии. Инженеры Габриэлла Дэниелс и Кен Данелли задержаны на цитадели по обвинению в сотрудничестве с Цербером. Они не сопротивлялись аресту, после чего Нормандия была передана Альянсу. Инженеры утверждают, что ими руководило желание остановить коллекционеров и жнецов, и что больше они никак не связаны с террористической организацией. Вмешательство спектра может обеспечить их освобождение и восстановление в должностях на борту Нормандии. Ну да, мы тоже сотрудничали с Цербером, но мы-то против коллекционеров боролись, я-то как бы и не в курсе, что там еще призрак хотел. А сейчас уже ясно, что он реально просто террорист какой-то, маньяк. Разрешаем, конечно же. Это мои ребята, они как бы под моим началом, под моим руководством там работали. Поэтому разрешаем освободить. Вот и соседний терминал. Запросы спектра. Так, черная вдова. Ух, выглядит неплохо. Альянс хотел сократить время перезарядки винтовки вдова, не жертвуя при этом ее останавливающей способностью. Решением стало повышение количества выстрелов, которое можно сделать из винтовки до замены термозаряда. Черная вдова тяжела для снайперской винтовки, но ее громоздкость легко компенсируется повышенной огневой мощью. 197 у меня тысяч, а здесь 250 нужно, ух. Вот это неплохо выглядит. Вау. Это дробовик. Ну, выглядит круто, такой золотистый прямо. Поножи. Не нужны мне стабилизаторы нагрева. Сларианская колония Сенукуол испытывает перебои с энергоснабжением, угрожающие местным инкубаторам. Если не будут найдены улучшенные стабилизаторы нагрева, колонию придется эвакуировать. Потеряв колонию, саларианцы могут быть еще менее склонны помогать вам в войне. Приобрести ханарские чертежи стабилизаторов нагрева можно за символическую плату. За 1000, не знаю зачем это нам, но купим, почему бы и нет. В принципе, за 5000 можно, хотя мне не нравятся такие поножи определенно. Но купим для коллекции. Это и все, что можно купить, а где ж большое количество оружия, разнообразия. Толк от этого магазина. Так, этот терминал не рабочий. Войти на стрель...
А ну-ка, давайте войдем, посмотрим. Может быть, здесь можно протестировать оружие? Станция модификации на оружие. А выбора? Метка стоит вот, вот прямо в самом нужном месте. Управление целью. Цель, броня. Здесь можно еще, видимо, тестировать модификации. Смотреть, что лучше, броню пробивает и так далее. То есть, в принципе, здесь можно даже залипнуть. Но мне как-то лень. А подальше как-то можно их? Отодвинуть. Ну что это? А вон туда куда-то вообще вдаль. А, расстояние. Во, другое дело, еще дальше можно? Нет, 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 нет. Блин, не добивает. Тупо не добивает. Слишком далеко. А, можно, здесь же можно еще и поменять. Защитник мотыга Фестон. Давайте протестируем Фестон. Посмотрим просто. Что он из себя представляет? 367 плюс 75. Разброс, смотрите, какой бешеный, а? Разброс, конечно, ого-гошеньки. Быстрая перезарядка при этом. Ну его ж, по идее, еще и прокачать им можно. Так, мотыга. Что у нас было, в принципе, до этого мотыга? У Фестона вместительность большая и скорострельность. Так, а ну-ка, мотыгу проверим. Да, здесь реально можно залипнуть. Так, давайте, чтобы было видно разброс, вот здесь, допустим. Прицел бы сюда еще присобачить. Да, маленький боезапас, но разброс зато тоже маленький. Защитник. Он стреляет очередями. По три выстрела. Нет, не нравится мне защитник. Ну, давайте протестируем еще и... Мститель. Вместительность у него прокачана. В принципе, мне больше нравится наш лазер. Ладно, ребята, я, может быть, сейчас еще немножко подумаю, постреляю здесь, потестирую разное оружие. Но в любом случае, на сегодня это все. Спасибо вам большое за просмотр. Не забывайте подписываться на канал и ставить пальцы вверх. Как обычно, с вами был Зодия. Удачи, друзья. Встретимся в следующей серии. Пока-пока.